Ну я захожу в подъезд, у меня за мной какой-то дядя заходит. Я захожу в лифт. Он, я говорю, какой этаж вам? Он, он, э, он просто начинает воровать телефон. Я его держу крепко. Он у меня вырвал. Э, я начинаю кричать. И там какая-то женщина начинает э, звать парней. И тогда они его схватили и остановили. Дали мне телефон. Ну возвращаюсь с другом домой подходя к подъезду услышали крики женщина с подъезда с коляской ну, выбежала начала кричать что девочка у девочки забирает телефон и за женщиной сразу выбежал мужчина ну мы подбежали задержали его ну, вызвали милицию до приезда милиции получается ну, удерживали его взял у девочки позвонить